С этого лета мы проводим экскурсионный тур, вернее сказать, даже, наверное, информационную прогулку на тему Тимошенко-Лазаренко «Днепровский взлет». То рассказывающий о Днепровском периоде жизни, становления, карьерного роста таких известных наших соотечественников, как Тимошенко и Лазаренко. Она очень часто говорит, что у меня в роду по материнской линии все украинцы до 10 колена, а в отцовском роду латыши до 10 колена. Хотелось бы услышать про любовь, про личные отношения, потому что эта тема находится под вуалью, они вообще мало говорят. Как формуется такая людина, которая за великим рахунком локомотивом и она потом тягла за собой корпорацию, потом она тягла за собой партию. Как формуется такая людина, как формуется такой характер? Не из одной парты сидела Андрей Борисенко, так потом даже помнит, что в столовой она очень любила коржики с маком и творожную запеканку. Вот. как только вот в школьной столовой были вот эти блюда, вот у нее было просто вот самое-самое такое любимое. Всегда она очень нравилась мальчишкам. И хотя сама она никогда никого не выделяла, то есть очень ровно ко всем относилась, но доходило до того, что ребята дрались за право ее проводить домой. Вот это умение нравится, умение все-таки себе мужчин подчинять, мальчика, потом мужчина, оно, в общем-то, помогло ей в жизненном становлении, в дальнейшем, в карьерном росте. Дом по проспекту Кирова 50А, в советские годы называемый домом таксиста, это тот дом, где... Родилась Юлия Владимировна Тимошенко, где прошли детские годы и где закладывались первые кирпичики и ее аппараты? За мое детство она и прожила тут. Фотографирует, Что они фотографируют? Наш дом. Он туда, домов завода, дворцы фотографирует, а не те наши курятники. Вот там ей дом, а не в нас. В этом здании в конце 80-х годов открылся салон-терминал, видеосалон, который принадлежал семье Тимошенко. Это был первый бизнес-проект Юлии Александра Тимошенко.